Приветствую всех, ребята. Сегодня у меня ремонт Нива. Проблемка такая обрисовалась. Ехал по трассе. Смотрю, что-то задымилось сильно. Загорелась лампочка. Масло полностью. Минут там через 5-6 застучало что-то и стало. Ну ладно, не сильно, резко. Сцепление успел выжать, заглохло и не прокручивает. Сейчас шкив попробовал, даже с места не трогается. Что-то где-то клинануло. Понятия, на веревке притащили, понятия не имею. Что случилось? Сейчас мы будем скрывать. Посмотрю, кому интересно, смотрите, что ж можно случиться. Все же хорошо было. Все отлично. Масло, правда, повылетало откуда-то. Наверное, через это. Как его? Ну, я покажу. Так что. Сейчас посмотрим. Скроем сверху. Может, что распредвал. Может, что другое. Главное, резко вот это масло раз. Загорелось. Задымило, зато перед этим дымило, как паровоз. Сзади будто... Фиг его знает. Сейчас вскрою крышечку распредвала. Сейчас вот отсюда у меня. Не знаю, ребят, вам видно, не видно? Это все в масле. Вот у меня рваный. Так, отсюда вот у нас все повылетало. В общем, внизу все в масле было. Фильтр он вот даже весь вот, на руках. Все в масле. Все в масле. На щупе 0 масла. Вот там на кончике что-то есть, то, наверное, остатки. Ну, сейчас я уж вот это все сниму и посмотрим сперва распредвал. И что ж такое может случиться-то на ходу-то? Ладно, 4 километра до дома не доехал. Не больно далеко. Так что снимаем все. Че, на первый взгляд тут все отлично. С распредвалом. Не лопнул. Все на месте. Так что... Так, придется все-таки снимать распредвал, снимать головку, наверное. Все равно не прокручивает. Стоит, что коренные подшипники или что. Вскрытие, как говорится, покажет. Интересно ведь, почему такая фигня получилась. Клапана, не знаю. Провернула звездочку. Цепь. Да нет, все новое стоит. Это я новую поставил. Цепь, звездочки все новые у меня. Предвал. Рокера все тоже новые стоят. Провернуть ничего не могло. Ну сейчас посмотрим. Вот так и загорелась лампочка на ходу. Так можно и в аварию попасть, переклинить. Успел хоть сцепление выжать на обочину. И все. Заштопорило. Смотрите дальше. Будет, наверное, очень интересно. Что же там такое? Ну что, пока собирался туда-сюда, у нас столько снега уже завалило. Офигеть. Притащили по, как говорится, по сухому. Сейчас снега много. Ну что делать? У меня второй раз так попадает, что у меня на ремонт на зиму. Так, ладно, ребят, сейчас я буду снимать радиатор. Карбюратор я убрал. Скрою головку, чтобы проще было вытаскивать движок. Так, тосол я слил. Сейчас движка солью. Патрубки сниму. И такая вот ерунда будет у нас. И что же интересно там такое? Не знаю. Легче, говорит, новый движок купить. Ну, другой, чем этот перебирать. Снял головку, ребята. Так, вот она. Все отлично, да? Смотрите. Не знаю, вот так вот сфокусируйся. И сразу увидел, сейчас я обойду машину. Вот такую у нас ерунду. У меня 4-й поршень пробитый. Вот я добираюсь потихоньку до него. Снял сейчас
Вон, ребята, смотрите. Вон какая дыра. Ну вот, я открутил. Отсюда снял. Тут 2 болта. Движка открутил. Только снять движка от коробочки. Там тоже 4. Так, 2. Так, здесь 2. Ну все, приготовил, капот снял. Сейчас будем выдергивать его. Здесь вот болт. А тут один. И подушка. И здесь у нас там что? Вверх-вниз. Поднял на донкат его. Коробку упер. Движок там за коробочку поднял. Вообще хорошо. Так, сейчас будем... Маленько отодвинул уже его. Так, сейчас будем мы его доставать. Фу, и будем искать причину клина. Ну вот, снял я движок. Не снял, вытащили мы с сынишкой. Вот у меня донор стоит. Вот, видно. Вот на этот будем целиком завтра запихивать. Не знаю завтра, как будем запихивать это. Задница. Ну, сейчас будем разбирать этот. И смотреть, что с ним случилось. Поршень вообще болтается. Здесь они штопор. Надо снимать поддон и разбирать. Ну, смотреть буду впереди. Ладно, какая причина? Покажу. Вот на этот донор буду менять. Щиту забыл снять. Я ее загнул всю. Пока движок вытаскивался, масло вытекло. Так. И заднюю защиту забыл открутить. Движок, видно, не откручивался. У меня там 2 болта было. Сейчас защиту уберу нафиг. Чтобы завтра легче было. Ну вот, коробку поднял, вообще хорошо стало. Прямо там. Ну так что все нормально. Ладно, пойдемте разбирать движок. Там поставим. Посмотрим, как донор работать будет. Ну, при первом снятии поддона обнаруживаю вот такую штучку. Оборванная. Это штопор цепи стоит. Или как он там называется-то. Вот такая штучка оборванная. Такую шайбу в поддоне находится. Вот стружка какая. Это оборвано. Ну это как-то вот здесь стоит. Забываю, где она. Вот она тут стоит. Цепь, чтобы не проваливалась. Блин, видно, не видно вам тут. Вот. Оборвано видно. Так, шайба не знаю откуда. Такая толстая. А это стружка вообще. Прям аж жестко-жестко. Куда-то отсюда. Вот стружка. Проволока. Это вообще что-то загнуто. Ладно, это не так и должно быть. Так что смотрим, дальше будем сейчас. Клин. Какого ляда заклинило. Потихоньку добираюсь. Обнаружил, снял второй. Как его? Поршень освободил. Прокручивать не было. Освободил третий поршень. Все. Вот и пошло. Видите? Крутится легко. В общем, у меня, похоже, был клин третьего поршня. Во, ребят, смотрите, какого красавца достал. Ну, что вам сказать вам? Ха! Это 4-й поршень. Который пробитый, я когда показывал вначале. А клин был за 3-го поршня почему-то там. Ну еще посмотри по-хорошему. Так, в общем, клин у меня 3-й цилиндр. Прикипели вкладыши. Вот они. Из-за них, задрало все как. Аж сухо-сухо, смотрите, эти-то такие блестят аж, ну тут не видно. Это клин вкладышей. Вот этот еще не снял даже. Сейчас мы
Вот, прикипели вкладыши, в общем. Из-за этого клин, не знаю, почему прикипели. Причина клин 3-го и прогар 4-го. Не уж что я ездил так. Дымило. Прогар 4-го и прикипение вкладышей. Смазка, что ли, не поступала? Ладно, это я спрошу. Вот я и нашел причину, а так все отлично. Ну что, ребят, вердикт такой. Так, фокусируйся. 4-й поршень на цилиндре прогорел. И на 3-м пригорели вкладыши. Так, ну фокусируйся. Вот. Задрала их. После того, как она у меня задымила, сильно-сильно поехал еще километров 10. Масло все вылетело, вовремя не остановился. И получил я такую вот проблему. В общем, я пригорел вкладыши на 3-м цилиндре. Вот и причина. Сейчас тут шлифовать надо. Да не буду я ничего, вот донора поставлю и все. Так что вердикт, нечего ездить. Когда задымило, надо было останавливаться сразу. Поршень прогорел, вот и задымило. Вот такая ерунда получилась. Лампочка загорелась. Остановился тоже не вовремя. Поймал клина. Ну, задымилось-то видно, что из-за поршня. Он уж как прогорел. Ну ладно, искал все сам. Как получилось, так получилось. Самоучка, никто не помогал. Все сам. Ну ладно, установку я уж не буду показывать. Я искал только причину. Сейчас будем ставить. Всем пока. Ставим лайки, дизлайки. Комментируем, у кого такая причина была. Счастливо.